Добрый день! Вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится печь-камин Optima от компании Экокамин. Снимаем обзорное видео. Топочная дверка печи камина Бавария Optima имеет большое термостойкое стекло, ручка на дверке с правой стороны, петли с левой. Снизу находится ручка для регулировки подачи воздуха в зону колосниковой решетки топки печи камина. Сверху находится ручка регулировки воздуха в верхнюю часть топки. Благодаря верхней подаче воздуха с внутренней стороны стекла создается воздушная завеса, благодаря чему стекло практически не коптится, а также верхний поток воздуха участвует в дожиге уходящих газов в верхней части топки печи камина. С обратной стороны топочная дверка по периметру имеет уплотнительный шнур для плотного примыкания топочной дверки к корпусу печи камина. Стекло закреплено к топочной дверке с помощью 4 точечных креплений. Между стеклом и корпусом дверки по периметру находится термостойкий шнур. Топка печи камина Бавария Optima стальная, стенки топки и дно закрыты шамотным кирпичом. На дне топки находится чугунная колосниковая решетка. Сверху топки находится отбойник пламени. Под колосниковой решеткой находится выдвижной зольный ящик. Данная модификация печи камина Бавария Optima имеет чугунную варочную плиту с одной конфоркой. Патрубок для подключения дымохода у печи камина Бавария Optima с чугунной плитой находится сверху. Диаметр подключаемого дымохода 120 мм. С левой, правой и на задней части чугунной варочной плиты находятся вырезы для выхода нагретого воздуха. Боковые стороны печи камина Бавария Optima имеют декоративные вставки из керамической плитки. На задней стенке печи камина находится стальной конвектор. В конвекторе вырезы для выхода нагретого воздуха. Печь-камин Бавария Optima отапливает максимальный объем 135 метров кубических, производится в нескольких цветовых гаммах. Получить более подробную информацию о печи-камине Бавария Optima, приобрести печь-камин Бавария Optima, либо заказать ее установку можно на нашем сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании к видео. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание. До свидания.